Спілкуванням в Києві під Генпрокуратурою і, і сьогодні так само схилити до якихось там на пів кроків, скажемо, ми усунемо вимогу щодо взяття під варту, і, може, ви тоді розійдетеся. Або ще якісь такі речі в цьому напрямку пропонувалися. Ми маємо оголосити про те, що ми маємо чітку позицію, від якої не зійдемо ні на крок. Ця позиція звучить так, що прокуратура має відмовитися від звинувачення проти Рими Білоцерківської. І під Генпрокуратурою, коли ми стояли там близько 20 чоловік, які спілкувалися з прокурором Луганської області, нам було чітко сказано про те, що їм потрібен тиждень для того, щоб прийняти рішення. Так от ми їм цей тиждень дали, і цей тиждень закінчується 4 числа. Якщо 4 числа відповіді не буде, тоді відповідно 4-го числа буде оголошено про те, що ми в Києві знову виходимо до Генпрокуратури, а саме, 19, а саме 18 червня, і що ми розбиваємо палаткове містечко під Генпрокуратурою. І якщо вони добре пам'ятають історію, коли з палатки... Асамблеї в складі двох чоловік почався податковий майдан, нехай подумають про те, чим це все закінчиться для них. А зараз я хотів би ще дати слово юристу Рима Білоцерківської пані Ларисі. Справа в тому, що я вам ответил и таким, как вы, и таким, как пан Колесниченко, очень просто. Я не люблю, когда мне лезут в душу, особенно, когда в нее плюют. А то, что вы только что это залезли в душу. Так вот, давайте не лезть друг другу в душу. Спасибо. Прошу, пани Ларису, до слова. Добрый день. Я хочу вам рассказать про это гнилое криминальное дело, буквально несколько строк. Это дело криминальное, уголовное, Фабриковала прокуратура города Северодонецка в отношении Белоцерковской. Белоцерковская, известная правозащитник в городе, она проводит бесплатные консультации, дает бесплатные консультации пенсионерам, одиноким матерям, помогает предпринимателям, учит, как защищаться от беззакония от произвола власти действующей. Она уже давно мешала местной власти творить свои темные дела. Вы знаете, что у нас в городе разворовали всю землю, убытки сгрызены. Посмотрите, все участки земли разворованы. Посмотрите на их коттеджный э, поселочек, там отдельно они себе построили там такую забудову. И посмотрите, как живут все остальные. Земля разворована, парк угроблен. У нас в городе нет ни одного парка, ни одного сфера Белоцерковская защищает интересы жителей города, она как кость горли и Заказ Завести на Белоцерковскую уголовное дело Чтобы держать ее на коротком поводке Но это может с кем-то пройдет Но не с Белоцерковской Было сфабриковано дело Есть такая землянская строитель С которой строят магазин на Гвардейском Возле магазина Поле Ей была незаконно отведена земля Украли придомовую территорию Жителей девятиэтажного дома просто впритык к дому стали строить магазин, которых у нас уже масса. Дело не в этом. Забрали землю у жителей дома, там, где должна быть детская площадка, и стали строить незаконно магазин. Когда жители стали проводить акции против этого строительства законным путем, заявляя митинги, подавая иски в суды, значит, наплевали на их интересы, пригнали многотонный кран, Переградили э, пешеходный тротуар и продолжали стройку. Милиция приехала, бездействовала. Кран стоял с нарушениями, всех правил, норм, линии электропередач, люди были вынуждены ходить по гвардейскому проспекту. В спину им ехали машины. Белоцерковская залезла кран и тем самым вынудила остановить э, работу этого крана, который работал с нарушениями. Через полгода после этого события... Прокуратура города Северодонецка возбудила уголовное дело в отношении Белоцерковской. Фабриковали это дело при участии милиции города Северодонецка. Оно сфабриковано по заявлению хозяйки этой стройки землянской. Это заявление не прошло никакой регистрации, ни в прокуратуре, ни в милиции. На нем нет ни одного регистрационного штампа. А рассматривать такие заявления запрещено по инструкции милиции и прокуратуре, если человек пишет заявление, оно регистрируется. Так как они знают, что это просто письменный наклеп на человека, и за это будет уголовная ответственность, они боялись, они его не зарегистрировали. Во-вторых, землянская солдата дала лжесвидетельские показания, что Белоцерковская нанесла эти лесные повреждения. На самом деле землянская, имея своей целью продолжить это незаконное строительство, работу крана, на пешеходном тротуаре, залезла на автокран и выбросила Риме Белоцерковской газовый баллончик полностью в лицо, после чего ему увезли на скорой помощи. Это как было в тот день, 18 сентября 2007 года. И после этого нужно возбуждать дело за хулиганские действия на хозяйку этой стройки, землянской, которая не только угрозу создала своими действиями работу экрана, перекрыла пешеходный тр... пешеход полностью. А еще хулиганские действия сама совершила. А дело возбудили вместо Землянской на Белоцерковскую, сфабриковали. Нету ни одной бумажки медицинской с печатью доктора о том, что Землянской нанесены какие-либо там царапины или что там они придумали. Проценка судебно-медицинский эксперт сфабриковал эксперт судебно-медицинскую, заведомо неправдивое заключение. Ни одного протокола выемки документов медицинских, материалов дела нет. Они просто написали это заключение и его следователи использовали уже, чтобы подтвердить якобы телесные повреждения. Ни одной бумажки в деле нет, ни про телесные повреждения. Медики по закону, когда человек обращается к ним, обязаны милицию сообщить о том, что человек обратился с повреждениями интересами уголовного характера. Такого уведомления медиками в милицию не подавалось. А потому что у Землянской ничего и не было. Потому что она с баллончиком напала. Но сфабриковали дело, возбудили. Но прокурор, который возбуждал это дело уголовное, зная заранее, боясь ответственности, он почему-то забыл в своем постановлении написать, что дело направляется на расследование в милиции. Он просто этого не указал. И милиция не имела права проводить никаких расследований без этого указания. Постановления этого нет. Но, несмотря на это, милиция взяла на себя ответственность и незаконно, не имея на то указания прокурора, начала проводить досудебное следствие. Незаконно применила в отношении Белоцерковской подписку о невыезде. Хотя никто это дело для расследования в милицию не направлял. После этого, значит, дело ушло в суд Северодонецкий. Два раза судьи выносили решение, что дело а, досудебное следствие проведено не полностью, нет никаких доказательств. Нет доказательств, что Белоцерковская остановила работу бригады. Ни одного документа в деле о бригаде нет. Милиция расследовала это дело, не установила ни одной фамилии члена строительной бригады, которую Белозерковская, якобы, э, э, за, э, приостановила работу. Ни одного протокола допроса бригады нету, ни одной бумажки нет. Дело просто, там просто лежит, ну как, просто бумага лежит в ксерокопии. Там нет ни одного документа, который бы имел юридическую силу. Это макулатура в этом деле, понимаете? Дело гнилое. Шесть судей вообще отказались, взяли самоотводы, потому что они понимают, что будут нести ответственность. Но, видимо, политический заказ существует, не допустить Белоцерковскую на выборы, которые предстоят, потому что у нее, она достаточно известный человек в городе, в пределах всей Украины. И нашелся такой судья, Тамко, который... Пока, которого уже давно надо из судей выгнать. Он неоднократно нарушал присягу судьи. Он отпустил человека, который был в бегах. Сынок, э, бывший следователь прокуратуры э, Северодонецка, который совершил хулиганство, ударил женщину по голове бутылкой. Два года был в розыске. Он его освободил из-под стражи, преступника этого. А Белоцерковскую, на Белоцерковскую он вынес постановление за то, что она уведомила суд, что он незаконно принял к рассмотрению свое дело которая не подсудна Северодонецкому суду. Дело в том, что когда уже один суд ведет следствие, когда уже начал судебное рассмотрение, то по закону уже он и должен вынести приговор. Уже дело не имеет права никто передать. В любом случае нарушение правил подсудности будет, является основанием отменить любой приговор, в том числе и оправдательный. Они, зная это, направили дела в Рубежанский суд, и хотят еще мурыжить этого человека еще, не знаю, год, два, может, пять лет, нарушая правила подсудности. Не имел права судья там принимать дело к производству. Он должен был отказаться и написать, дело не подсудно мне. Мне его ошибочно направили. Я не буду рассматривать. Рассматривал Северодонецкий суд, пусть он доводит дело до конца и выносит приговор. Но этого не случилось, потому что это политический заказ. И судья там год работался до того, что вынес постановление, в котором он написал, зная, он же боится написать прямо, взять под стражу, он написал, объявить Белоцерковскую в розыск, объявить Белоцерковскую, которая ни от кого не скрывается, она в городе, понимаете, у нее есть постоянное место жительства, объявить Белоцерковскую в розыск, наручить розыск рубежанской милиции. Потом пишет, после задержания... В СИЗО Луганска. А кто будет делать задержание? Он не указывает постановление, зная, что это уже явно он на себя берет прямую, прямую ответственность. Он подставил милицию. Он надеется, что милиция плохо читает постановление и вдруг ненароком возьмет и сама и задержит. То есть указание в своем постановлении, кто должен задержать и кто должен этапировать ее, нет, он не написал, зная, что будет нести ответственность человек. Дело не подсудно этому суду. Этот суд незаконный, он просто не имеет права проводить судебные заседания. Судья Тамко, он не легитимен в отношении этого дела, понимаете? И поэтому они загнали себя в глухой кут, в патовая ситуация. Есть один выход, мы им предложили. Прокуратура в любой момент судебного заседания и без судебного заседания имеет право Отозвать, отозвать свои обвинения, отказаться от обвинения Белоцерковской, потому что нет ни одного документа, который бы под, подтверждал ее вину. А наоборот, есть, что землянскую надо за свидетельство, за нарушение, за все притягивать к уголовной ответственности и организацию, которая там строилась с нарушениями магазин. Прокурор, сегодня мы были перед нами, захлопнули дверь прокуратуры, блокировали двери, они закрыли, не пускали нас в прокуратуру. В связи с чем мы вызвали милицию, потом двери открыли. Мы беседовали с прокурором Рубежного. Человек перепуган, сидит в щеке красный, он испуган, потому что не знает, что делать. Наше требование однозначное. Прокуратура должна отказаться от обвинения в суде. И все, больше у нас требований никаких нет. Если они этого не сделают, значит мы будем продолжать наши акции бессрочно в Киеве. Это дело находится уже на контроле в, ради, в Совете Рады Европы. И, возможно, Евро-12 просто накроется для Украины, потому что на этом маленьком примере, когда у нас гнобят правозащитников. Не просто там политиков или кого-то, а людей, которые наши интересы защищают, учат нас защищаться. Белоцерковскую знает весь город, пенсионеры знают, предприниматели. Когда гнобят такой золотой фонд Украины, то мы не будем молчать. Мы выйдем на Майдан в Киеве и посмотрим, как они будут евро свою проводить. И я думаю, мировая общественность на это обратит внимание. Эта капля взорвет ситуацию, я думаю, что евро не будет проводиться, если Белоцерковская не будет, если прокуратура не отзовет свое обвинение. Поэтому все сфабриковано, правда за нами, и мы будем поддерживать этого человека. Спасибо большое, Ларисе, за такое эмоциональное...